Солнечный ветер, Нани Кранотская. Лучший в галактике парк развлечений отлично подходит для отпуска. После тяжелого перелета вся команда инспекции очень надеялась там отдохнуть, но... Аларм! На любимую женщину капитана отрыта охота, его новые родственники оказались замешаны в экспериментах над живым человеческим разумом. Держись, солнышко, земляне своих не бросают. Нани Кранотская 2023. Заходите на сайт audiofy.ru, кидайте любой текст в форму и через несколько минут получайте аудиокнигу этим голосом или любым другим с помощью искусственного интеллекта.